Зачесаєш крики в пустоти вселенной, наповнений ехом безысходных возмездий. В мире этом остались лишь бури и кратеры, и сердце, что верно и хорошо спрятано. Когда во сне приходит тьма, я снова ищу тебя. Жаль, но нельзя уговорить хоть раз часы свой замедлить ход. Жаль, невозможно повторить от нас уже уходящий год. Забытый город воспоминаний, ты для меня так бесценен.
Как любить вас должно, наперекор судьбы и сплетней городских, наперекор, быть может, вас самих, томящих жизнь мою жестоко и безбожно. Я вас люблю не от того, что вы прекрасней всех, что стан ваш негой дышит, уста роскошствуют и взор востоком пышет, что вы поэзия от ног до головы. Я вас люблю без страха, спасения, ни неба, ни земли, ни Пензы, ни Москвы. Я мог бы вас любить глухим, лишенным зренья. Я вас люблю за тем, что это вы. Направо вас любить не прибегу к ваш порту. Иссохших завистью жеманец отставных, давно с почтением я умоляю их не заниматься мной и убираться к черту. Это нонуанс на лобой, где ты просто высказываешь свое непопулярное мнение, никак не аргументируя его, и бежишь. Популярная музыка в России зачастую отстой. Сравнивать людей друг с другом неэтично. Система образования в России устарела. Фраза «ну ты же девочка» — оскорбление. Большая часть институтов в России равна самообразованию. Чтобы полюбить оливки, нужно повзрослеть. Иметь свои взгляды на жизнь, которые отличаются от мнения других, это нормально. Mal accompagné, pas vrai? Où est ton papa?
silhouette ton papa. Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Un sacré papa, dis-moi où es-tu caché. Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Я не чувствую больше ничего, я не кашляю, что я не чувствую больше ничего, я не кашляю, что я на свете всех румяне, девы спят, цветут сады. За собой солнце освещало время.